Всем привет, чуваки! Вы смотрите ежедневные влоги Cam with Man. Сегодня суббота, 17 июня. И мы, я надеюсь, сегодня первый раз будем купаться в этом году в море. Да. И первый раз в своей жизни в Азовском море. Потому что едем мы куда, Алиса? Мы едем в Морозовский. Это либо станица, либо поселок, я не знаю. Это рядом с Ейском, рядом с Ахтарск, что-то типа того, короче. Да, короче, мы едем по такой трассе, которая напоминает нам сибирскую трассу. Да, потому что, смотрите, есть деревья. Да, кусты такие, как будто леса. Это Да, прям да. Вот, знаете, в Сибири на поезде так едешь из Омска куда-нибудь в Самару. Я 500 раз так ездил все свое детство. И едешь и вот так вот постоянно. А я за грибами в лес. Ну, да. Просто вот так едешь, и останавливаешься, либо заезжаешь куда-нибудь там влево, вправо, в лес и собираешь грибы. Здесь просто нет, в принципе, на юге таких лесов, прям, ну, кроме как гор. Горы, да, покрыты там зеленью. А так вот, чтобы просто на равнине где-то были такие леса мясистые, так, Да. такого нету. Имя Декла? Собакин, ты не утомилась? Не Ну, конечно, утомилась? утомилась. Да спала всю Ну, дорогу. с другой стороны, да, спала. Такая вся помятая вообще. Ну. Мы, короче, в Приморск-Ахтарске. Если правильно говорим, если неправильно, извините, если вдруг жители Приморск-Ахтарска нас смотрят. Все упало обратно. Витя только что его проехал. Витя с Машей и с Кириллом. Мы все, как договаривались, Да, едем. нам буквально километров 10 еще ехать. Да. Договорились прямо в Приморском уже встретиться там. В Морозовск. В Морозовском. Заговаривали. Все, go писить. А знаете, что я еще придумал? Роснефть, а есть Колбенз. Колбенз. Колбенз, прикиньте. Ты заправляешься? Да, на Колбензе. Ну, Колбенз — это как бы любая безымянная заправка Колбенз, я думаю. Ну, без приключений у нас не получается. Встретились мы с Витей, доехали до моря. Посмотрите на цвет моря, во-первых. Вообще. Цвет моря, ну, просто, не знаю. Ну, как Иртыш. Как Иртыш, да. в самые свои плохие времена. Да. Вот. И еще, плюс к тому, здесь так дико воняет. Просто, не знаю. Что, Вите сказали, что, возможно, рыбу где-то тут скинули, да? Или что-то такое. Короче, воняет просто дико. Наверное, на нефтезаводе так же воняет, да? Да это хуже, чем на нефтезаводе. На честных, да, реально, на честных похоже немножко. Короче, я звоню Виталию, королю Анапы, узнаем. Реально, знаете, это немного подташнивает. Ну, прям, короче, жгет Как Витя нос. там ходит? Уходите оттуда, блин, заразитесь сейчас. Заразитесь. Витя дал вот такую рацию, чтобы мы уже не останавливались, а по рации переговаривались. Потому что, смотрите, сети какие-то валяются в море. Я даже не буду подходить к нему, это просто реально экологическая катастрофа какая-то. Тут ветер поднял, оно же мелкое, и, видимо, все у нас баламутилось настолько, что по всему побережью мы тут проехались, и всего 2 человека стояли в море, как дурачки. Решили время не терять и поехать отсюда дальше. Мы пирожки едим. Да. Ну, очень вкусные. Да. Чернослив, грецкий орех. Чернослив, грецкий орех. Вот он. Анапа, привет. Король Анапы, кстати, сегодня, наверное, вернется, пока он в Краснодаре. Не удалось вчера встретиться. И мне кажется, я его сейчас разбудил вообще, когда позвонил. Go to Черное море! Ребята, мы приехали в Веселовку. Вот сейчас, кстати, вот такая вот тачка сейчас там встрянет. Я зуб даю. Потому что мы только что там встряли, и только что нас Витя... ну вот он, молодец, не поехал. Витя вытащил, а вот и Витя едет уже за нами. Нашел, видимо, место. Да, все. Я, короче, Горошева Алиса кормит. Я вкрутил крюк. Вот на такой машине надо сюда ездить. Не на нашей. Стравили, короче, воздух с шин. Витя научил, чтобы проехать. А задний надо было? А? Задний надо было тоже? Или нам, в принципе... Слушай, ну тут прям вот недалеко. Да? Все? Поехали. Вот Всё. доедешь, не доедешь, я тебя вытяну. Окей, ну давай попробуем. Будет эксперимент. Я петлю эту крюк крутил, поэтому мы готовы, если что.
Поехали. Сейчас, короче, на пониженной передаче будем вот так вот здесь проезжать, пытаться, не останавливаясь. Витя говорит, не останавливайся, не останавливайся. Я постараюсь не останавливаться. И кажется, у нас получается на стравленных колесах, ребята, лайфхак! Просто до блинчиков вот так вот спускаете колеса. Ну сейчас вот здесь вот мы встрянем, наверное. Короче, такое ощущение... Едем. Такое ощущение, что по снегу едем. Вообще, офигеть! Так же прям Офигеть! ведет. Да блин, не останавливай. Во, чувак, чуть это. Мы там скребемся. Ю-ху! Короче, мы, значит, в Веселовку можем даже сами приезжать. Главное, с насосом. Ну да, здесь какой-то трактор это гоняет, так что если что... Чё, сюда? Давай так же, да. Ну все, тачка где-то там. Ее, кстати, не видно. Можно ее будет переставить, чтобы было видно. Будет даже прикольней. А можно даже было попробовать проехать. Но вряд ли. Там-то совсем, конечно, песок жесткий. Вот. Короче, палатку будем ставить вот здесь вот. Вот тут Витя поставит. А тут сейчас буду я пыжиться. Горош, а ты где будешь? Ты где жить-то вообще собралась? Горошек в попе ножик. Катя. Идите. Кстати, в этом году въезд в Веселовку сюда, на эту как бы косу, он бесплатный, но при этом вот такая вот ситуация. Ну, вот. Витя говорит, в прошлом году было лучше, убирали. А что-то народу-то нет. А где народ? Да я вот тоже, слушай, может так тоже палатку все-таки сюда перетащим? Ветер есть, да. Хороший, сейчас посмотрим, как она будет реагировать вообще на море. Вода-то холодная что-то, мы решили Горошу не мочить. А то потом она будет сохнуть и, не дай бог, заболеет. Да, Кирилл? Надо его отнести обратно на базу. Вода-то вообще ледяная. Ну, не ледяная, но вообще всему телу ништяк. У меня ступни сводят, прям ступни низ, вот прям вот. А у меня голени наоборот. У кого, короче, какие слабые места, но здесь 500 раз круче, чем на Азовском сейчас. Ну да. Пейзаж другой. Да там цвет моря, вообще, как бы цвет моря. Они Иртыша. Да. Они как бы не в обиду Иртышу, просто он глиняный такой. И всякое такое. Там море такое же. Там горы видно. Новороссийск, там все дела. Там горы видно. Тут песочек, там лиман. Да. Шикардан. Короче, Гороши нам не дает сильно покоя, не дает расслабиться. Вообще. Опасная собака. С опасным характером. Особенно, когда она здоровая. Когда у нее температура, вообще ласковый пес. Как только у нее все норм, она бесится. Видели, да, палатки стоят, скупнулись, мы уже переоделись, чай попили, сейчас пойдем погуляем, прогуляемся вдоль моря. Да, собакина вообще, она так боится моря, вы видели? Ну, просто. Я бы не сказала, что она прям сильно боится. Ну, она нервничает. Она велосипед боится, а вот нет, велик она не боится. Это смотря кто проезжает, потому что мимо меня всякие BMW гоняли, она прям... Она вчера вообще вот так вся вжалась в поло. Не знаю, не знаю. Погнали. Идем обратно в наш супер-мега-лагерь палаточный. Отель. Да, сейчас будем разводить костер. Нам нужно нашу колбасу, из нашей колбасы сделать сосиски каким-то образом. Да. Нет, мы просто порежем. Да. Типа, как они, котлетки, короче, сделаем. Да, да. Они же будут круглые. Кругляшками такими. Да, да. Вот.
и будем ужинать. А потом готовиться ко сну. Но мы еще на ночное море, я думаю, сходим. В смысле, Не знаю. купаться пойдем? Нет, купаться не пойдем. Холодно все-таки, ребят. Ну нормально, не знаю, по мне нормально. Нет, ну, вот так вот скупнуться классно. Да. Да блин, мы еще к вечеру пришли, солнце садилось. Может быть, когда здесь пекло. Знаешь, было когда днем. пекло, то получится так, что ты, короче, такой прям весь нагрелся, разогрелся и заходишь в ледяную воду. И это будет не кайфово. Тоже а сейчас верно. получается так как бы прохладненько, и ты в такую же воду заходишь, и нормально. А когда заходишь второй раз после первого, то вообще вода теплая, кажется. А вот эту козюльку мы, блин, еще подумаем, брать с собой в следующий раз или нет. Она очень противно себя ведет. Да, начинает гавкать, начинает кусать. Меня, блин, все коленки обкусала. Она прям очень нервничает и прям кусается очень сильно. Она меня за палец укусила и из моря пыталась за палец вытянуть. В общем, мимо нее, короче, боишься даже пройти, потому что она на тебя кидается. Идем в наш отель. Процесс пошел. В нашем палаточном городке жизнь кипит. Сейчас будем готовить ужин. Вот если бы не вот этот вот фургончик, был бы вид вообще прям на море. Ребята, кайфово сидим у кострища. У кострища? Нет, кострище Ну, попозже кострище, будет. да, мы кострище еще разведем, будем прыгать через костер. Так, ну что ты, Собакин, ты какой-то злой вообще. Оп, поймала кого-то. Нет, не поймала. Щелкаешь зубами. А мы камбучу пьем. Дык, отож, мы за ней охотились так долго. Вчера вечером до закрытия Табриса гоняли везде. За первое море в этом году. За первое море. Да. Ура! Первое море! Сезон открыт. Ага. Наше палатище. Спасибо, Жене. Все, огонь, пишем. Камера, мотор, свет. Свет есть. У нас сегодня кострище вместо света. Гороша так и никак не успокоится. Нет, она успокоилась ненадолго. Наслаждаемся, в общем, офигенской нашей первой ночевкой на природе. Не знаю, что из этого получится. Нет, мы в машине не ночевали. Ну, В палатках мы не ночевали. Да, но это совсем на природе. Это в машине было на даче. На природе. Да. Короче, блин, круто. Как-то оно романтично все. Особенно небо звездное, которое сейчас как костер потушим, будет вообще шикарно. Вот, спасибо, Вите, за операторскую деятельность. Все, увидимся с вами завтра. Покеда! Ребята, вам небольшой бонус. Мы легли в палатку спать. Очень круто. Во-первых, спальники зимние, они реально офигенно теплые. Я все равно в двух кофтах. Я не буду застегиваться, потому что мне так неудобно. Там еще Габдуля в ногах. Да, вон Габдулька. Габдуля спит уже. Блин, классно. Мне нравится. Я хочу такой спальник. Теперь домой хочу в спальнике дома спать. Зачем? Зато раскрываться не буду. Одеяло всегда скидываю, а спальник сложно скинуть, если ты зачехлился. Hi, my name is Michael. I watch the Fight Club and many different pictures. You have ever seen nice heaven? Perhaps twice and here at Hudson Beaches. At Hudson Beaches.